Пока жители дома Курчатова-2 наслаждались здоровым сном, непогода вовсю хозяйничала за окном. В результате, проснувшись утром, жителей повергло в шок. Разбушевавшимся порывом ветра снесло кровлю крыши с одного из подъездов. Видеть я ничего не видела, я только слышала, что гремело там. А утром мне позвонили, говорят, с вашей крыши упал. Мы живем на 4-м этаже, обои инвалиды. Вот. И у нас по стояку на 3-м не живут, а на 2-м она инвалид, ей 82 года лежит. Ну, 1-й и 5-й они рабочие, но они на работе, не можем их добиться. Повезло, что конструкция улетела в деревья, а не на рядом припаркованные автомобили, которых, к слову, там стояло около 10. Один из обломков все-таки задел транспорт, от удара появилась вмятина. Сейчас Марземья с сыном находятся в настоящей растерянности. Кто будет восстанавливать крышу и от кого ждать помощи? Ну вот сейчас уже такая погода, снег пойдет, дождь пойдет. Что мы будем делать, не знаю. Жали сегодня. Молотков и Кожуховский. Ну, они тоже говорят, мы не можем ничем помочь. Как рассказывают жители, эту кровлю они положили всего 5 лет назад. И слетела она не по их вине, а от природного катаклизма. Так почему же им отказываются помочь и восстановить ее? Мы, в свою очередь, решили узнать, какие происшествия относятся к чрезвычайным, что входит в понятие стихийные бедствия и в каком случае от государства будет помощь. Поэтому есть классификация ситуаций, которые относятся к чрезвычайным ситуациям. Данная классификация утверждена постановлением правительства. Согласно этой классификации у нас есть 3 вида чрезвычайных ситуаций. Первое – это объектовая чрезвычайная ситуация, потом местного масштаба и регионального либо глобального масштаба. Что такое объектово? Объектово – это на территории объекта, когда происходит какая-то ситуация и не выходит за пределы этого объекта. Местного масштаба чрезвычайная ситуация – это вот как раз у граждан то, что происходит вследствие техногенных аварий, катастроф, бедствий, природного характера, в общем, тоже. Получается, тут чрезвычайная ситуация объявляется в случае, если отвечает 3 критериям. Одному из 3 критериев, хотя бы если отвечает, то тогда ситуация является чрезвычайной ситуацией местного масштаба, на основании которого уже аким района имеет право объявить данную ситуацию чрезвычайной. При объектовой ситуации критерии для объявления чрезвычайной ситуации следующие. Гибель людей свыше 5, но не более 10 человек. Нарушение условий жизнедеятельности населения свыше 50. При местной ситуации гибель людей от 10 человек, ухудшение жизнедеятельности населения свыше 100 человек. Данный случай под критерии абсолютно не подходит, поэтому жителям придется самостоятельно решать сложившуюся ситуацию, нанимать рабочих в ближайшее время и ремонтировать кровлю, так как погода ухудшается с каждым днем. Алена Зябликова, Иван Стуков, Радий Мантов, служба новостей. Легкая, эффектная, волшебная. Шелковая декоративная штукатурка Silk Plaster. Я легко сделала это сама. Silk Plaster. Быстрый ремонт, доступный каждому. Данный товар вы можете приобрести в магазине «Домоцентр», улица Тауль-Сыздык, 60А, телефон для справок 624 71.